Тамара возвращалась домой с работы через парк. Сумки были тяжелыми, и она села на лавочку, чтобы немного отдохнуть. Вокруг было свежо, тихо и спокойно. По аллее шла десятилетняя девочка, ведя на поводке огромного кота с кисточками на ушах. Тамара заинтересовалась, таких кошек она еще никогда не видела. «Это какая порода?» — спросила она у маленькой хозяйки кота. «Мейн-кун — это редкая порода», — гордо ответила девочка и пошла дальше. Тамара задумалась еще больше. Вспомнились ей времена, когда ей приходилось иметь дело с дикими кошками. Воспоминания пришли незапланированно, хотя она старалась от них избавиться. Сейчас она счастлива в своем браке, и несмотря на трудности, у нее все хорошо складывается. Но ее жизнь не всегда была такой безоблачной. Тамара была красивая уже с детства, ярко-голубые глаза, длинные густые волосы, которые ее мама заплетала в тугие косы. Она родилась в полной семье, родители очень любили свою единственную дочь. Родители девочки начинали свой бизнес, из-за частых командировок ребенка воспитывала няня. Она была для маленькой Тамы, как вторая мама. Когда девочке исполнилось 7 лет, в ее жизни произошла трагедия. Родители отправились в другой город по делам и не вернулись. Они попали в аварию, но малышке повезло с няней. Женщина не дала забрать ребенка в детский дом и удочерила девочку, так как других близких родственников у нее не было. Иногда девочка спрашивала о родителях, но Вера Ивановна всегда говорила: «Они на небесах, но всегда рядом и следят за тобой». С этими словами женщина обнимала свою дочку. Время шло, и к 18 годам Тамара расцвела, стала еще краше и была гордостью Веры Ивановны. Училась она на отлично и успешно окончила школу. Решила поступать в тот же университет, который когда-то закончили ее родители. Архитектура и все, что с ней связано, всегда привлекало ее. Тамара старалась быть лучшей студенткой. Ведь ее родители еще помнили в этом вузе, и она должна была стать их достойной продолжательницей. И все шло хорошо, пока в жизни Тамары не появился Данил. Вокруг нее было много парней и поклонников, но она не обращала внимания на них. Девушка была полностью поглощена учебой. Данил был сыном богатого местного чиновника и привык получать все, что хочет. В этот раз его желание было Тамара. Но Тамара была не легкомысленной, а серьезной девушкой, не поддавалась на дорогие подарки, букеты и комплименты, которыми пытался ее завоевать. Полгода Данил пытался получить ее, но получал только отказы. Однако это только заводило его еще больше. Он пригласил Тамару в загородный дом, утверждая, что его родители ждут их там. Однако на самом деле там не было никаких родителей. Он уговорил ее расслабиться и выпить вина. После этого ее память стала туманной. Он ее опоил и надругался над ней. Затем вывез ее в лес, связав руки и ноги, и выбросил из машины. Когда Тамара очнулась, она была на чужой кровати в доме. Она практически ничего не помнила, только последнее, что она пила из бокала, который ей предложил Данил. Рядом с ней сидела большая пятнистая кошка с кисточками на ушах. Она словно охраняла ее, своими желтыми глазами проникая внутрь. «Где я?» — почти незаметным голосом спросила Тома, не зная, у кого она находится. Она очнулась, и это было прекрасно. В комнату вошла пожилая женщина, держа в руках чашку с какой-то жидкостью. «Давай, Фимка, уступи место мне», — сказала она, отгоняя ласку от кровати, где лежала Тома. «Попей. Не бойся, это лечебный отвар, все плохое уже позади. Я помогу тебе выздороветь и забыть все. А я и так почти ничего не помню». Тома дрожащими руками взяла чашку и выпила горькую жидкость. «А может быть, лучше не помнить. Фима привела тебя из леса. Кто это с тобой и почему? Ты правда не помнишь? Или не хочешь говорить?» Тома вкратце рассказала Таисии все, что помнила, и о чем уже сама догадалась. «Такой подонок!» Женщина воскликнула, хлопая руками. «Нужно написать на него заявление». Но Тома категорически отказалась. «А можно ли я поживу у вас? Я не хочу возвращаться в город. Я не хочу видеть никого. Просто нужно предупредить маму, где я нахожусь. Нельзя так оставлять это, девушка. Безнаказанность порождает новое зло. Но, конечно, это твое дело. Я не могу заставить тебя наказать этого злодея. Живи у меня сколько хочешь, а с мамой я договорюсь. Не волнуйся». Тамара больше не вернулась в институт. Она провела еще полгода у своей спасительницы Таисии и ее рыси Фимки. Они стали хорошими подругами. Тамара часто гуляла по лесу, а Фимка всегда была рядом. Таисия знала, что девушка находится в безопасности.
Со временем Тамара восстановила свои физические и душевные силы и решила покинуть своих новых друзей. В прощание она оставила Таисии свой номер телефона. По возвращении в город, Тамара нашла работу и продолжила обучение заочно в другом вузе. Прошло некоторое время, и однажды вечером раздался звонок. Взволнованная Таисия сообщила, что Фимка наказала мужчину, который совершил надругательство над Тамарой. Оказывается, он сделал то же самое с другой девушкой и, вероятно, из-за безнаказанности потерял голову. Но на этот раз ему не повезло. В лесу он встретил Фимку, которая жестоко избила его. Даже если его вылечат, сомнительно, что он сможет когда-либо снова приблизиться к девушкам. Тамара проснулась от воспоминаний. Девочка с рысью уже давно скрылась, и женщина, подхватив сумки, поспешила домой к своей семье. Вот такая удивительная история. А что вы думаете по поводу данной истории? Делитесь своим мнением в комментариях.